Всем привет! У нас общий прогноз. Что гремит, что стучит, что на пороге стоит. Благодарю вас за вашу активность на канале, за подписки, лайки, комментарии. Низкий вам поклон. Чашечка нам рисует интересный символ. Кисть художника. Да, скорее всего, что вы будете придавать ярких красок, точнее даже не ярких красок, а тех красок, которым вам бы хотелось в свою жизнь, какой-то процесс, в отношения. И, знаете, по вкусу, по своему вкусу. Также это занятие творчеством. Возможно, вы будете писать картины или, не знаю, изучать цвета, вот подбирать, может быть, что-то в свой интерьер, создавать что-то, творить. Вы творец. Еще мужчина прорисовался, у которого изо рта большой поток слов. Какой-то монолог у него, или это как песня, что-то, знаете, как льется. Возможно, это признание, или же длинный разговор. Но мужчина показан, что он будет активничать и не даст вам сказать ни слова. Ой, какая у нас тут чашечка, слушайте. Так, дорога еще открывается у вас неожиданная. Какие-то сплошные лабиринты, ребусы, где-то вы там бродите, обдумываете какие-то ситуации. Люди прорисовались у вас в чашке, которые как подают сигналы, руки вверх поднимают и кричат «сюда, сюда». Может быть, они вас зовут, знаете, это когда встретили через дорогу знакомых, и они начинают вас звать или как-то что-то перекрикивать, кричать какие-то слова. Или же это люди, которые зовут на помощь. И смотрите, тут еще и знак вопроса у человека. Люди, которые попросят у вас совета, подсказки, помощи, участия в каком-то вопросе. Два человека тут прорисовались. Они не знают, как поступить, не знают, что делать, не знают, как развернется это событие. Мужчина прорисовался, который что-то вам дает. Вот у него кувшин в руках, как будто бы наливает, но, знаете, отдает. То есть, скорее всего, что это идет отдача в эмоциональном плане от мужчины. Какие-то приятные новости, события, разговор, релакс. Да, вот мужчина хочет наполнить ваш сосуд, вашу емкость, эмоциональную емкость. Сделать вам, может быть, сюрприз или подарок. Дерево – это ваши принципы, ваши ценности, которые росли, укреплялись в процессе вашей жизни. И сейчас какие-то ценности станут на проверочку, да, что-то или вам нужно будет подкорректировать, или что-то откроется еще больше, да, потому что вы еще больше вырастете в своем сознании, в своем личностном росте. Что-то, как знаете, идет какое-то осознание прям. Туфелька еще, это движение, действие, но смотрите, туфелька у нас на каблучке красивом, и гора идет вниз. Нужно будет следить за собой, прежде чем делать какой-то шаг, да, потому что на каблучках спускаться по горе вниз не очень комфортно. Смотрите, чтобы не оступиться, не упасть лицом в грязь. И подумайте, не делаете ли вы шаг назад, не будет ли это шагом назад. Дружочек проявится, знаете, как собачка, которая несет вам палку или кость, дрессированный собака. Может быть, это ваш собака, домашний питомец, которого вы будете дрессировать или гулять в парке, тут прогулка прорисовалась. Или это друг, который принесет вам в зубах какие-то факты, какие-то новости, верный, преданный, несет только вам. В чашечке очень много радости, расслабления, веселья. Впереди у вас или праздник будет, или день отдыха, релакса. Тут и дельфины, и морские котики. Такое, знаете, вечный кайф.
Возможно, это будет время, проведенное наедине с собой. Вам будет очень радостно, спокойно, да, иметь там час времени на себя. Прищепка. К чему-то вы прицепились или вас прицепили, может быть, к какой-то группе или же к какому-то состоянию, какой-то ответственности, да, что вот вы теперь как полноценный участник чего-то. Птичка еще, ожидание звонка или сообщения. Возможно, тут вообще информация. Это могут быть и документы, это может быть и звонок, сообщение, и, не знаю, финансовые могут быть документы, что-то вы ждете. Но информация это или сообщение через какие-то препятствия, двоечка. Это может быть пауза. Или это может быть еще не, знаете, как двойственность. То есть или да, или нет, еще вам не отправили, где-то затерялось что-то или забыли. В общем, тут нужно будет напомнить о себе. И еще один мужчина прорисовался. Смотрите, какое лицо интересное. Темноволосый. Нос такой крючком немножко. Темные глаза. Куда он смотрит? Как-то, знаете, он как будто бы смотрит на вас, какой-то у него взгляд интересный. То ли он смотрит на вас, но может быть что-то у него с глазами непонятное. То ли он прячет глаза, то ли у него разбегаются глаза. Что-то он задумал у него в голове, какое-то решение крутится. Но пока что он, как знаете, смотрит на вас, на вашу реакцию перед тем, как вам сказать о своем предложении или решении. Или этот человек, знаете, он тут стоит, как будто бы ждет вас, пока вы спуститесь, да, он стоит, например, возле дома и смотрит наверх, там, ищет глазами вашу квартиру, ваш дом, ваши окна, да, поэтому у него глаза разбегаются. Что-то он высматривает. Может быть, встреча какая-то или... Еще одно лицо у нас прорисовалось. Мужчина с тяжелыми веками, или это, знаете, как тяжелые веки, то есть мужчина уставший. Или же это брови, тут показаны такие огромные брови, монобровь, которые проявятся в ближайшее время. А с чем он идет? Ну, тоже тут с каким-то, знаете, вот посидеть, поговорить, рассказать о чем-то вам. В течение троечки, в течение 3 дней проявится, или 3 часов после просмотра данного видео. Слушайте, очень много фигур вижу. Еще один мужчина, смотрите, с пальцем, да, который показывает или указывает что-то, или, ну, как-то, не знаю, он говорит, ай-яй-яй-яй-яй, так делать нельзя. Какой-то мужчина-контролер, может быть, это мужчина, который носит форму полицейский, например, да, или же госслужащий, который имеет какие-то полномочия и имеет право вам указывать, говорить, что можно, что нельзя, или запрещать, например. Ну, еще вы прорисовались в пассивной позиции, как будто бы что-то ждете, под дождем стоите, да, промокли под дождем. Такая меланхолия, возможно. Или же тонете в своих мыслях, эмоциях. Голова полна воды. То есть в голове очень много эмоций, которые нужно выпускать, прорабатывать правильно, чтобы эти эмоции не давили вам на сознание ваше, на принятие решения, потому что вы как уж на сковородке, выкручиваетесь и не понимаете, что там случилось. Благодарю вас за просмотр и до встречи в следующих видеопрогнозах.